Уважаемые туристы, я снимаю. Так что, Иногда улыбаемся и машем. да, делаем счастливые лица. Не, надо туда будет сейчас еще снежка. А что ты хочешь? Чтоб всем по 3 кружки чая было. Знаете песню «3 кружки чая»? Нет. Нет, она так поется. Мы, туристы, любим ходить, по родному краю бродить. И припев. 3 кружки чая раз, 3 кружки чая два, 3 кружки чая три, чай вари. Знаете, да? Ну, вот видите. Оказывается, мы знаем, все нормально. Забыла? Это я в пионерском лагере пела, когда маленькая была. Когда совсем маленькая была. А теперь уже склероз и ковид. Посетил нас. Память отшибла. Ковид это когда-то давно уже было. Сейчас уже все Александр, вы вот наш стол пока сфоткайте. не подкладывайте сейчас. Я в группу А, вы отправлю. фоткали, правильно. Давайте еще это. Постели, ну, Так, вот сюда. поддерживать. О! Вот эту бы долбануть бы ногой с чем-то. Кого? Александр, вот эту можешь ногой? Не, глубоко. Глубоко сидит. Вот тут бы... Ну-ка, отойди, она сейчас. О, пошел горячий Что бутерброд. место? Заметили, пододвигайтесь к костру. Да не холодно без костра. А бревнышко нигде не валяется такого. Вон то, если только ту березку притащить. Ищи там костылем. Один или два? Во, уже там начало подходить. Так, вот еще чуть-чуть или снежка, или воды. Так, давайте вот по снежку сделайте и котелочек. Только одна не грязная, наверное. Ну, ничего нет, не нравится. Он самый чистый. Да, она же там с нами как бы живет, и поэтому он как бы не дикий, что ли. Да. Как бы не то, что она вот привезла, как бы и бросила. Ну, не то, что бросила, оставила. Да. А это именно же он же с нами живет, и все. Я его не кормлю, там могу погулять, покормить, а потом даже силу могу полюбить, как ему надо. Пошло дело. А что вот так вот? Это вот мы так делаем, да. Вот, допустим, на северах там эти эвенки, чукчи, они так вот и делают. Только всю жизнь, да. Я на край, вернее, я как к стенке, он на край. Ну, видите, вот я в 9 ложилась, помыли, положили. Не слышат, что кто спал, мой спал, Так, может быть, смотри, вот это вот у нас... а тут чинь-чинь. Тебе на караула, переполз. Народ, где мы сделаем этот? О, смотрите, какой. Это вот потом у нас мы подбросим. Это наш сидеть. А, это нас сидеть. Вы уже гарнитур делаете мебельный. Ну, здесь и стол. Значит, смотрите, сегодня будет респидеца двухцветная, потом, значит, кипрей настоящий. Так, осторожно. Перевожу вам. Да, вот. Сюда вот ложить надо. Не сюда. Только надо его чуть-чуть Грязненько. протереть его, или перевернуть. У нас дед вот придет там, Еще последний. Так, вот смотрите.
Леспидеца двухцветная, это у нас ее в народе называют таволожка. Слышали про это? Да ты отсюда не собирай. на. Кипрей настоящий, это называется Иван-чай. Тоже вкус. Тоже Надя просто. Куча показаний. Ее можно даже и беременными делать. Она улучшает что? Герпеса не будет. То есть у нее есть такие вещества, которые там... Леспидеца? Ага. Леспидеца двух цветов. Так, ну нам хватит, сколько нас человек? Еще термос на сумках есть. Мы сейчас добавим туда сперва... Нет, у меня есть шиповник 3 видов. Ну, ее тоже продают. Да, здесь шиповник Максимовича, Даурский и Морской обычно. А если там все раньше делают родители? А выношу с похода всякую, собираю. Одновременно. Я, кстати, делаю маршруты чисто по лекарственным травам. Ну, есть маршрут такой. То есть, допустим, мы идем, Я что не сажу, да, когда сам себе. нет, там есть и боярка тоже. Боярышник это, ну, знаете. Ну что, тепло? Да. У нас, между прочим, вон есть какое тепло. Ну давайте сейчас отметим это. Давайте. Дровей мало. Не? Дров? Ну там то, что я тебе говорил. Неплохо. И вот сюда бы еще одну. Ну чай скипит, мы можем этот убрать, да, чайник. И вот это вот туда все. Ну да. Плясать будешь. А это знаете, что такое? Бархатный праздник, как же. А бархат там Это, робковое девочки, дерево. были волчьи ягоды. Канкан. Ой, Хорошо. теряй хватит. И тебе как раз тебя горло болит. Жевать ягодки вот эти. Вот, давай, ну. Канкан же так называется? Да, ягоды бархатного дерева шикарно от города. Это вот оно и есть. Бархат. Все, ты пройдешь. Это точно. А по-моему, Проверено на себе. Да, да, я тоже. А я смотрю, я ездила, собирала, когда оно росло. не, они там выступают чуть ли не на гишов, правильно? Там много. А тут куча одежды, попробуй. Я хотела сказать, нужно в паре это. Вы подкидываете, а мы сзади будем ее подбрасывать. Пакетом туда назад. Поддерживать, а мы ее... Таких сколько, босиком. Не, они как-то еще, я помню, в каком-то фильме так вот прям ножку свою держали, и это, и Да, что-то у вас как у гимнаста. Аж прям выше головы. Нет, вы осторожны. Ноги Дело в том, что, длинные, видите, поэтому когда вот выше так головы. суете, оно обтекает, там, подошва, вот этот потом ваши ледоступы прогорают. Считается, конечно, Кстати, вот эти ледоступы с вашими, конечно, не сравнить. походник он более, Покупные или вы сами делаете? и вот там выписать, Покупные. здесь слезли у меня. Сейчас зайдите на спортмарафон, там каких только нет. На ютубе найдите. Или наберите просто магазин, они вам там сразу дадут. Считается, Там и если кошки пару такие, будет ну там болеть, то более и опытный такие есть. походник. Так, у меня одна есть. Я там обувку заказывал. Потому что вот, допустим, смотрите, идете вы по богатый городу, да, а у вас, допустим, штаны, куртка, вся в заплатках. Все оба опытные. Ну, допустим, если как раз опытный. То есть, поэтому чем больше, как говорится, заплаток, тем лучше.